В общем, получил очередной, так сказать, посылочку на обзор. Вот такой мега огромный набор для выживания. Это какой-то, я не знаю, как это назвать. В общем, при заказе всегда уточняйте размеры. То есть, ну, для понимания, вот, в ладошку он размером. Что там внутри, еще не знаю. Будем, так сказать, открывать, смотреть на уже непосредственно на обзоре.